На этих кадрах Аяз Башкы показывает только ту малую часть молитвенных сессий практики чот. Чот – одно из самых тайных учений. Тувинские ламы годами учились в Индии и Монголии у буддийских наставников, чтобы прикоснуться к священным тайнам и возобновить молитвенную практику чот в Туве. Наша практика называется по-тибетскому чумик гьярца. Это 108 источников переводится, да? Мы должны осветить 108 источников. Благодаря освящению этих источников мы накапливаем заслуги 10 бхуми. Она приравнивается. Огромные заслуги, которые накапливать обычным путем очень сложно. Практика чот представляет собой молитвы, медитации и песнопения. 8 тувинских лам на протяжении 4 месяцев молились по 10 часов в день и переходили от одного источника к другому. Началось странствие с села Даниловки. И так по 5-6 километров в день путники добрались до Кызыла. Воды реки Кайхем впитали в себя все священные молитвы. Аяз Башкы рассказал нам о силе и чудесах практики чот. На самом деле это могучие, великие тантристы, йоги, отшельники, чудотворцы, они много чудес совершают. И вот они много людям помогают, исцеляют болезни. Чотпа это в те времена Матила Абдрон, она исцелила всех людей на земле Тибета. Ни одного больного вообще не было. И усмирил всех демонов, очистил всех людей, всю карму людей он снял благодаря этому. Практику. Это настолько могучая практика. Сакральные знания последователи буддизма получили от своего учителя Оши Римпоче, который является учеником великого Богдога Гена, хранителя сутр. То, как проходят сессии чот, большая тайна. Известно лишь, что адепты вызывают к любви и состраданию, призывают всех святых и живых существ, тысячи Будд со всех эпох, и приносят им подношения. Благая энергия, главная энергия – это любовь и сострадание. И чот, она еще нежность дает. Энерел сеткил, на туинском энерел – это нежность матери. Да, вот. Нежность матери, она особая энергия, она впитывается все, что куда мы ходим. Особенно природа, если мы источник освещаем, вода, она информацию сразу переводит в любую часть, даже Вселенной, наверное, Землю. Она сразу передается, благая энергия. Мы когда читаем, это поем, нежно, иногда слезы текут от этих мелодий. У меня вообще дыбом волоски встают, когда я читаю эту мелодию. Иногда слезы текут. Вот такая вот мелодия очень красивая. У духовной практики есть свое большое предназначение. Вода, впитывая энергию, разносит по тувинской земле пожелания и молитвы о процветании нашей республики и здоровье ее жителей. Наши ламы только начали прикасаться к тайнам буддизма. В дальнейшем их ждут еще более сложные и тяжелые ступени практики чот. Но таков путь тайн мироздания и просветления. Мария Стручкова, Культыгина Шина, 108 канал.